Добрый день, дорогие друзья! Каких праздников только нет на свете. День сурка, день левши, день светофора, день граненого стакана, день резиновых калош, день НЛО. Пожалуй, всех и не перечислишь. Сегодня я хочу поздравить вас с праздником. С каким, спросите вы? 15 июня. Всемирный день ветра. По инициативе Европейской ассоциации ветроэнергетики и Всемирного совета по энергии ветра именно в этот день на нашей планете отмечается День ветра. У каждого народа ветер называют по-своему, порой очень оригинально. Арбузный ветер дует на спеющие арбузы Эгейского побережья. Доктором зовется летний легкий свежий бриз. Он успокаивает и умиротворяет. Бабий ветер – это слабенький поток воздуха на Камчатке, на котором женщины сушат белье. Он сопровождается ясной и тихой погодой. Пьяный косоглазый боб – летний грозовой шквал, дующий с северо-запада в Австралии. Покойником называют ветер на озере Селигер, появляющийся с востока. Козлиная борода – это волновые движения воздуха, они возникают за горным хребтом, при этом облака на небе имеют вид козьей бороды. Плаксун – архангельский западный поток воздуха, часто приносящий мелкие осадки. Самый опасный и грозный ветер бушует в Антарктиде. Все дело даже не в его скорости – 60 км в час. Его мощь проявляется в сочетании с влажной стужей. Чем для наших предков был ветер? На первый взгляд кажется не столь важным явлением, как вода или огонь. На самом деле ветер значил ничуть не меньше. Ветер боготворили, ему поклонялись, изображали на фресках и картинах, приносили жертвы. Более того, ветер был самым загадочным из всех стихий. Многие легенды и сказки разных народов связаны с силой и мощью ветра, который помогал в тяжелые времена главному герою. Обличие ветра и его сущность очень разнятся у народов мира. Так китайский бог ветра Фэйлянь был похож на дракона с телом птицы, головой оленя, хвостом змеи и пятнистым окрасом барса. Ветер он носил в большом мешке, иногда выпуская его из отверстия. В славянской мифологии богом ветра, неба и воздуха считался Стребог, управляющий ветрами, своими внуками. На Руси зимний ветер, вихрь, был олицетворением нечистой силы, свадьбы ведьмы и черта. Ацтеки почитали бога ветра Эхикатля как бога-творца. Его дыхание движет по небу солнце и подметает дороги. Древние греки верили, что однажды Зевс заточил все ветра за высокими скалами острова, ведь они так любили пошалить. Приглядывал за ними царь острова Эол. Он выпускал их, бросая в скалу копье. Они вырывались на свободу и дули до тех пор, пока царь не закрывал отверстие в скале. Японский бог ветра Фудзин – один из самых старых и почитаемых богов. По легенде, он уже существовал на момент создания мира. Для его очищения от мглы Фудзин выпускал ветер из своей сумки. Предлагаем и вам стать покорителем стихии и поучаствовать в мастер-классе по изготовлению ветряной вертушки.